Здравствуйте! Добро пожаловать на мой канал Jewelry Therapy. С вами Светлана. Спасибо всем, кто заходил на мое прошлое видео, кто оставил лайки, кто поставил комментарий и кто подписался. В прошлом видео я рассказывала, что было модно, какие тренды были у компании Loft в 2003 году. Показывала видео из магазина Loft и разбирала лом. Если вы не заходили на мое прошлое видео, заходите. Я там нашла, вот в центре видно такую цепочку серебряную с кулончиком и маленькую подвесочку золотую. Еще слева можно увидеть тоже цепочку с кулончиком. Она мне напоминает компанию 1928. Она мне понравилась. Я думаю, я ее оставлю. И еще я хотела показать вот такой на масле, на ламповом масле, такую вот лампу. И она продавалась в Гудвилле за $1. Что мне нравится, что можно регулировать, сколько огня нужно. И если хочешь выключить, то регулируешь. И я думаю, будет безопасно даже делать видео с такой лампой. Вид огня может согревать и придавать уюта в эти зимние вечера. У нас пошел снег первый день в штате Делавэр. Красиво, светло. Сосулечки висят. Вот они, сосулечки. Тоже красивые. Но на улицу только для красоты выхожу пока, потому что боюсь ездить на машине. Прекрасная погода тоже для того, чтобы разбирать украшения, разглядывать. И вот мой лоточек остался, я так его и оставила. И давайте приступим к разбору лома. Цепочка, лобстер замок, многорядная, много цепочек вместе сделано. Такие шарики и разные цепочки. Длинная, роб длина. И украшение не маркированное, и оно современное или ретро. Я вот так сейчас повешаю. Можно увидеть примерно, как это выглядит. Вот. Длинная. Вот такое украшение. Здесь лобстер. Маркировка есть. VCLM TM. Я такую фирму не знаю. Это украшения современные или ретро. Разные цепочки. Тут как будто побили молоточком эти кружочки. Вот так. И они перевязаны между собой. Это можно легко отремонтировать. Вот эту цепочку. Наверное, можно. Сейчас посмотрим. Вот так сюда вдеть. В общем, можно ее отремонтировать. И потом в колечко. Колечки вот такие сюда. И здесь похоже, вот тут оно и фиксируется. Вот в этом месте. Вот такое украшение. Положим его сюда. Далее, следующее украшение. Вот такое. Сердечко.
Ну, это пластик. Вот. Капельки. Пластик тоже. Тут тоже пластик и листочки. Вот так это смотрится. Цепочка нежненькая. И она маркирована 925 проба Италия. И тут тоже 925 проба Италия. Ну, и мы повешаем это вот так. Следующее украшение. Так, что здесь? Цепочка, браслет, класп, застежка fold over. Мне кажется, эта вещь винтажная по состоянию металла. Вот. Здесь буквочки висят. Что-то написано. Очень так. Что за такое? Буквочки золотого такого тона. И здесь они как бы отгравированные. Вот так вот красиво. Хорошенькие буквочки. Знаем, что здесь написано. Так, что? Опять я открою. Угу. Ага. Ниагара Фоллс, скорее всего. Ниагарский водопад написано. Ну, Ниагарский водопад, я была там. Это красивое место, очень, это мощный водопад. И он стоит на границе между двумя странами. Это Канада и Америка. И я, когда была на стороне Америки, я пересекала Канаду через мост. Потому что очередь была большая, машины стояли в очереди, и мы решили пойти пешком. Можно смотреть на водопад тоже. И там сувениры продаются. И вот это вот как раз вот эта история, где наверняка люди были, отдыхали на Ниагарском водопаде. Я думаю, я этот браслетик сохраню. Так как это будет мне тоже напоминать о Ниагарском водопаде. И буквочки хорошенькие. И положу я их в шкатулку. Сейчас я ее достану. У меня вот такая шкатулочка, где лежат украшения из Канады. Хотя так у меня они лежат, потому что их у меня немного. Винтажные, мне кажется, это канадские украшения. Ну как, сувенирные я имею в виду. И сувениром является, сейчас я покажу, кленовый листочек. Сейчас, одну минутку, я покажу. Вот такие сережки мне попались в развалах, тоже я их оставила. И здесь написано Канада. И здесь можно увидеть гелирашированную эмаль. Маркированные они. Вот, может быть, кто-то знает, я не знаю. BM и знак копирайта. Маленько здесь патина позеленела. Вот, я думаю, что это винтажные сережки на винтах. И написано Канада.
Вообще кленовый листок очень много значит для Канады. И он и на флаге, да, и на монетах. Сейчас я покажу. Вот тоже мне попался вот такой вот на развале браслет. А здесь кленовый листочек. 1 цент, Канада, 56 год. Здесь Элизабет. Вот. И здесь Канада тоже 56 год. Тоже. Так, это настоящие монетки, они просто вдеты в рамочку. Сделали кулончики из него, шармики. И еще покажу. Так, что у меня еще есть из Канады? Это нет, это просто кленовый листочек. И мне показалось, что он очень похож на канадский. Но здесь маркировка Hallmark Cards Incorporation. И я делала об Hallmark 2 видео. Заходите, если кому-то интересно. Я делала об Hallmark значки всевозможные. Это тоже коллекционные. Это 100-летняя компания. Вот. И еще вот такой браслетик. Тут тоже кленовые листочки. Можно увидеть. Вот такие. Тут такая цепочечка. И рай. Такие хорошенькие листочки. Вот. И вот так это одевается. И на руке вот так смотрится. Симпатично. Это сувенирные украшения. Они даже занесены в каталоги винтажной бижутерии. И Канады тоже. Сейчас я попробую найти книжку и вам показать. Одну минутку. И в книжке есть вот такой листочек. Он похож на канадский, да? Хотя здесь ничего не написано. Но я вспомнила кленовый листок. И нарисовано, и написано, что это марк BMCO. И я посмотрела тогда, и сейчас думаю, может, у меня эти серьги тоже тогда не BM и знак копирайта, а BMCO. BMCO. И это пишут, что это антикварные вещи, производились они в 20-х, 30-х годах, серьги на винтах. И пишут, что это Bredner Manufacturing Company, и локация ее в Канаде, в городе Оттава. Информации я не нашла много об этой компании. Серьги на винтах компании Bredner Manufacturing Company. И место ее в городе Оттава, Канада. И где пишут разные источники, пишут, что это 1922 год. Кто пишет, что 1930-е. На них нет, это не знак копирайта, это компания. У меня еще есть украшения, которые могут быть, ну, как будто бы как сувенирные с каких-нибудь мест. Но я думаю, что лучше их оставить на другое видео. Вот здесь украшения можно увидеть. Вот штат, где я живу, Делавэр. И такие вот шармики. Это эмаль, тоже шармики. Здесь Северная Каролина, Вирджиния. Вот такие вот украшения. Джорджия, всевозможные американские штаты. Пенсильвания, я тоже тут жила. Коннектикут. И
Есть тоже вот такой шармик Вашингтон. Что-то написано. Серебро. Стерлинг. Такой серебряный. Вот такие вот сувенирные украшения можно найти на развале. Даже антикварные. Положим в эту коробочку, где у меня все такое лежит. Браслетик можно носить как, не обязательно как сувенирный. Следующее украшение. Так, что у нас тут есть? Такие цепочки. Тут перламутр. Это может быть даже лунное сияние. Тут все смешано. И перламутр может быть, и настоящие камушки, и пластик. Ну, вот тут тоже такой вот богу-шик стиль. И что мы тут видим? Перламутр красивый, бусинки, цепочка, еще одна цепочка. И вот они повторяются. Еще есть такие маленькие, тоже перламутр, и похоже на лунное сияние здесь. Может, и перламутр тоже. Вот я сейчас на манекене покажу, мне кажется, будет лучше видно. Вот такие вот разделительные, такие вот детальки здесь. Она еще и маркирована. Лия София. Тогда я покажу все свои украшения Лия София. Покажу мое любимое украшение Лии Софии. Сейчас я это повешу на манекен. Покажу на манекене, достану. Да, это лунное сияние и перламутр. Я сейчас это украшение вымою. Что я сделаю? Я сейчас его вымою. Найду свое украшение Лия София. Это повешу на манекен. И мы посмотрим мои украшения Лия София. Вот так это колье смотрится на манекене. Тут и перламутр, и кристаллики, и Moon Glow, лунное сияние. Вот такое приятное колье. И у меня еще есть вот такая коробочка из-под конфет. Вот она. И я в ней держу украшения Лии Софии. Я их все нашла на развале. Началась история Лии Софии с компанией Леди Ремингтон. Сейчас я покажу эту маркировку. И она была открыта, эта компания, в 1986 году. Я смею предположить, что вот эта вот цепочка была сделана после 1996 года. Можно предположить, что это украшение винтажное уже, но, скорее всего, ретро. Потому что компания закрылась в 2004 году, Леди Ремингтон. Она базировалась в Вирджинии и работала короткий срок. От 1986 по 2004. Мне встретилась только одна брошечка. Вот так, чтобы на развале было.
Редко мне встречаются такие украшения этой компании. Но в интернете их можно купить недорого. Вот эта маркировочка. Такой бантик славный. Тут такая брошюровочка. Кристаллики в хорошем состоянии. Приятный бантик, мне нравится. Компания Леди Ремингтон. Основатель был Виктор Киам, и в 2004 году его сын переименовал компанию и назвал ее Лия София в честь своих доченек Лии и Софии. Вот такой кулончик, я считаю, очень даже симпатичный кулончик. Еще там есть браслеты в этой серии. У меня только кулончик. И это перламут, Mother of Pearl, перламутр и Джаспер яшма, красная яшма. Такая красивая кулончик такой. Мне нравится. Я вставила так вот цепочку. Следующее украшение Лии Софии. Вот такое украшение. И здесь написано Лия София. Шея — это как поделить любовью украшением. Вот. Ну, хороший слоган такой. Вот. И здесь Лия София. Такой браслетик. Кристаллики на шнурочке. Новый совершенно. Видео становится длинным, а украшений Лии Софии еще целая коробочка. Давайте продолжим показ в следующем видео. Желаю вам, чтобы у вас всегда горел огонь, огонь любви, тепла и уюта. До свидания.